Вот такая странная семья с сумкой прыгает. Кенгуру! Правильно, кенгуру! Анастасия Погорелова. Песенка «Кенгуру». Слова Нины Тарасовой. Музыка Ларисы Рубкевич. Ларе вручают очередную награду за первое место в какой-то игре. Buenas noches. Joana Ida. Просто ха-ха-ха, да хи-хи-хи, хи-хи-хи, да бух-бух, бу-бу-бу, да ве-ве-ве, дин-дин-дин, да трюх-трюх. Раз увидя паука, страшно испугался, ой-ой-ой, но схватившись за бока, громко рассмеялся, хи-хи-хи, да ха-ха. Га-га-га, го-го-го, да буль-буль. А увидя стрекозу, страшно рассердился, ух, но от смеха на траву так и повалился. Гы-гы-гы, да гу-гу-гу, го-го-го, да бах-бах. Ой, ребята, не могу, ой, ребята, ах-ах. Видали, стрекоза, ой, вот умора. Ой, ребята, не могу, ой, ребята, ах-ах. Бывают в жизни чудеса, ужа ужалила оса, ужалила его в живот, ужу ужасно больно, вот. А доктор еж сказал ужу, я ничего не нахожу, но все же думается мне, вам лучше ползать.
пока живот не заживет, пока живот не заживет. Вот. Зевательная песенка на слова Леонида Брайловского. И снова для вас поет Настя Погорелова. И сейчас у нас будет целая команда, потому что кто занимается вокалом, знает, какое самое полезное вокальное упражнение. Знает кто-нибудь? Зевать, совершенно верно. Вот сейчас я предлагаю редкую возможность послушать песню на концерте лежа всем желающим, всем маленьким и маленьким в душе. Можно начинать зевать уже? В преддверии песни. Так, еще редкая возможность в горизонтальном положении на сцене, около сцены, вокруг сцены. Вот небо, мягкое небо, опускать гордо. Начинай зевать. На реке широкой Нил жил ленивый крокодил. Он на солнышке лежал и зевал, зевал, зевал. А в болоте бегемот разевал все время рот. То ли он стихи читал, то ли одинокий бабуин чистил сочный апельсин, грудь лохматую чесал и, конечно же, зевал. А в саванне грозный лев, основательно поев и воды напившись всласть, зазевал, разинув пасть. Самый микро.